И делаются. А сауна где будет? А сауна у тебя вот там будет. Мы уже там даже перегородки выставили. Вот, смотрите. Андрей Леонидович, давайте только, чтобы вот не затягивайте мне сроки, я хочу уже сюда заехать. Мы очень сильно старались. В принципе, тут можно поставить ведро, и вы можете уже сауну принимать. Тут гидроизоляция сделана. Так это крыша. Ну да. Поэтому вот. Ладно. Короче, здесь стены просто штукатурятся в сауне. Просто в круг штукатурятся и обмазываются все гидроизоляции, стены, пол. Вот, я так понимаю, сопли все висят на перегородке. То есть они еще, видишь, перегородки это не заведено. Надо вот все заводить. Откосы вскрываем, проверяем, говорят, что откосы дуются. Ну, у нас заложено, что монтаж новых откосов. То есть, если что, там надо пароизоляцию делать. Балкон сам нормально здесь. Ну, понятное дело. У кого из вас еще такой балкон есть? Господа хейтеры. Напишите нам свое мнение по поводу такого балкона. Сколько сюда барахла влезет, да? Удочки, корзинки, панамки. Дырявая надувная лодка. Ремонт за 72 часа. Все, мы с вами прощаемся. Приходите через 72 часа и посмотрим на результат. Так, прошу. Через 72 часа мы вас ждем. Прокомментируйте, что можно ходить, нет? Как кот пробежать побыстрее? Нет, вот здесь пробегать нельзя как вот по-быстрому. Хорошо, мы залили стяжку. Раствор из пенополистиролбетона. Выровняли площадку. Сверху мы на нее сейчас будем укладывать инфузированный полистирол утеплитель, и потом будет еще стяжка. Это я всегда приноровился вот так делать. Во-первых, уклон идеальный. Там просто трубка, да? Конечно, внутри уже проходит дренаж. То есть, во-первых, защита от порезов. Он прям... Все, вот видите, вот здесь вот, видишь, здесь пришло уже гофра защитная, чтобы здесь ничего нигде не порезалось. И пошла уже аккуратно опять дренаж. Ну, дренаж внутри... Он внутри цельный стоит. Прикольно. Я раньше еще лет 5-6 назад, короче, всякие подкладочки делал, старался аккуратно, у меня вот так висел. Ну, вроде нигде никто не жаловался, но Нет. вот это вот самое оптимальное вообще решение. И с точки зрения эстетики аккуратное. Вот, господа, умельцы. Мы находимся в детской. Здесь будет тоже детская. Еще одна? Из одного большого помещения сделали 2 детские и коридор. С этим, с паркетом, тщательно вообще сделали, ребятки, вообще молодцы, мне очень нравится. Вот дорожки сделали, гипсокартон сделали, перегородки. Здесь вот мы бухтящую штукатурку убрали, заштукатурили пока так, грязного. Тут вот перегородку поставили, тоже ходить.
Не было же. Все смотрели, все видели. А сейчас, вот если вот отсюда видно только жопу, кусок жопы вот здесь. Это, кстати, пойдем покажу тебе. Очень мне нравятся эти проточные водонагреватели. Кушают только они в районе 7-11 киловатт. Это когда ты включаешь горячую воду, у тебя в доме свет погас у всего, у тебя зато есть горячая вода. Вот, пожалуйста. Электролюкс. Полы под паркет залиты, закрыли их ДВП, чтобы их не испачкали, ничего с ними не сделали. Здесь будет плитка. Плитка здесь и плитка здесь. Будущая прашечная. Будет здесь. Хранилище ценных предметов. Небольшой бардачок. Это мусор. Будущий мусор. Вот. Это вот самое такое классное место будет здесь. Это будет зал. Тут будет висеть телевизор размером с эту стену. Здоровенный. За ней как бы улица и возможности утеплить с уличной стороны нету, потому что там также стоят окна. Эти окна будут меняться полностью. Вот, а там меняться ничего не будет. Тут будет открытая терраса, бассейн, шезлонги, шашлыки, мышлыки, девчонки. Вот. Здесь мы не можем утеплить эту стену из-за этих. А менять и что-то тут добавлять не очень-то и хочется. Вот прекрасно, здесь можно загорать, не выходя из дома. Сейчас. 2 раза в год в Екатеринбурге. 2 минуты я в солнечной ванной. Все, пойдемте. Пойдемте дальше. Здесь будет дверь. Здесь будет террасная доска. Задача поднять террасную доску 6-метровую. У нас получилось 36 досок на террасу. Они длиной 6 метров. Этаж 30. Вот. Поднимаем. Тут будут проводульки все в красивом электрическом ящике. Вот, кстати, сауна лежит. Готова уже. Она приехала. Вот. Внизу сауна, сверху ванна. Очень мне нравится, как тут работал мастер по установке кондиционеров. Вот многим нужно у него поучиться. Я вам официально заявляю, вот за. Везде все подписано, все выштреблено красиво, все заведено, зафиксировано. Не тянуть, не гнуть, не трогать. Все нормально. Дренаж пройден. Здесь все отлично под уклоном идет. Все подписано, сфотографировал, запомнил от пола, какое расстояние, где идет дренаж. Это сам монтажник подписывает, чтобы люди знали. Здесь нарисовано, как у него идет дренаж. Здесь опять тоже подписана высота дренажа. Все зафиксировано. Выходим сюда. Здесь все четенько, все под уклоном. Все как должно быть. Хлоп, и вот дренаж сюда выходит, здесь он будет монтироваться. Канализацию. Здесь шкафы будут стоять. Тут карниз пойдет по периметру полностью. У нас никаких перегородок, отсечений коридора с другими комнатами нету. Идет сплошной потолок. Здесь станет у нас шкаф. Они будут 4 шкафа одинаковых. Они тут вот вообще отлично встанут. Будет красиво. Плитка уехала на зарезку. Скоро будет плитка, наверное, на следующей неделе. Начнем монтаж, покажем вам, как вот так вот будет выглядеть. Посмотрим, что получится. Будет ли реальность походить на эту картинку. Как вы думаете? А?
гостиная. Вообще это изначально раньше была просто холодная кровля. Ну почему на холодной кровле были стеклопакеты тройные, утепленные. Но кровля была холодная. Отсюда у нас была ступенька, вот как раз таки вот у нас тут уклон. Он есть. И пошел туда спад, там толщина слоя здесь получилась от существующего перекрытия. Сейчас я вам скажу. Где-то 30 сантиметров, наверное. Большущий перепад. Вот. Что мы здесь сделали изначально? Полистирол бетона выровняли, подложку сделали с полистирол бетона. Потом экструдированный полистирол и сверху стяжка. То есть весу тут немного добавилось. Все рассчитали, все просчитали. Все отлично. Инженеры справились со своей задачей. Поэтому все стены утепляются, потому что с той стороны это холодная. Фасады мы не можем утеплять. Приходится утеплять все изнутри. Потолок тоже утепляется в 2 слоя полтинником полистирола. Выбор был сделан на полистирол, чтобы он якобы не сыпется, ничего если не бывает. Ну, можно было также из минеральной плиты сделать потолок, заштукатурить его, клеем замазать, тоже бы ничего не сыпалось. Ну, тут уже выбор каждого заказчика, как он считает нужным. Мастер из Таиланда принимает душ. В унитазе? Ну а что? Кто наловит? Тут по факту тут 200 квадратных метров было всего, по-моему, 3 комнаты. Когда стенки все убрали, тут была вот одна вот эта вот перегородка стояла. Тут, по-моему, больше перегородок так таковых, как бы, по-моему, не было. Это была вот одна большая комната. Вот из них сделали 2 детские. Вот одна детская достаточно просторная. Да тут взрослому человеку будет просторно. Ребенку-то подавно. И вот вторая детская получилась. Тоже достаточно много места, где можно поставить и шкаф, и кровать, и стол для учебы, и кучу игрушек раскидать по полу. Этот закон сейчас до 3 шуметь нельзя, напрягает всех, мне кажется. Даже те, кто любит тишину. Привезли, купили, все хорошо. Сейчас мы потом пойдем посмотрим, как это вообще выглядит. Посмотрел на ютубе, ни одного ролика нету по монтажу вот этого Белбанга, Карфита Макармы. Нам производитель говорит, так вы это, ну, те, кто продают. А говорит, инструкция есть в коробке. Мы берем инструкцию. Ну, это логически, если посмотреть, но насколько я понимаю, мы делаем выходы. Холодная, горячая вода. Я так понимаю, вот это вот уже плитка, да? То есть мы ставим вот эту херобору сюда, короче, мы ставим. Она гибкими шлангами подключается. Гибкие шланги закручиваем, ставим. Твоя баба. Все готово. Все очень просто, да? Вообще. Пойдем. 3 человека. Консилиум. Сломали себе голову, как его ставить. Здесь вот написано, ты уже установил ровно на плитку. И вот этой штукой закрыл. То есть вот эта штука, она должна быть донизу. Алло, оп. Да, что? Как это вот? Вот решили задачу. Звоню сервисникам, дали номер телефона сервисной службы, кто занимается продажей, ремонтом, установкой. Я говорю, ну вот как так-то? Он говорит, так там эти шланги гибкие, там закладных нету, вы, говорит, что-нибудь придумаете? Я говорю, ну то есть мы просто изобретаем велосипед? Он говорит, да. Это, говорит, можно вообще залить в бетон. Для чего? Чтобы потом заебаться его переделывать, да? Ожидание, реальность.
Тут будут сидеть, сигары, курить, сигару, смотреть на огонь. Камин будет биокамин. Наша замечательная терраса. Где мы наблюдаем мулата из Таиланда, мастера хорошего, который отлично сделал этот камень. Прям я похлопаю. Молодец. Нихао. Вот давай фонарик включим, тут пока еще господа электрики не сделали. Зацените, как вот прям вот я любуюсь. Вот получился вот этот вот трап с этим вот сливом прекрасным, с уклоном. Ну, прям, ну вот, ну посмотри, аптека просто, аптека. Ну и здесь замечательно тоже получился трап. Тоже мне очень нравится. Комната такой неправильной геометрии. И получилось так, что мы, кстати, показывали, да, что мы этот трап передвигали. Будни прораба. Делаем сухую раскладку плитки. Это для другого канала. Как вот эта штука у вас называется? Подскажите, пожалуйста. Вот это. Это дырка в полу. Вот эта дырка в полу должна перенестись чуть вот в эту сторону, потому что кто-то неправильно дал вводные данные. И сейчас Не в этом дело. Плитку неправильно начали выкладывать. Вот если бы там бы шов посоединили, она бы сюда сдвинулась, и тут бы все стало идеально. А эту плитку вот чуть-чуть бы сюда бы двинули, начали бы выкладывать от трапа, тогда бы все бы получилось. еще раз так сделаешь, по шее получишь. Цените, цените, девки. Прям огонь, а? Бля, сам, бля, без ансамбля, бля. Гляньте, ну, сука. Ну, кудесники, бля. Извините, это убрать надо. Ну вот, это вот, прям красота. Это у нас проточный водонагреватель. Таких вот маленьких размерчиков. Замечательная вещь. Коллекторная группа, лучевая разводка. На каждый водоразбор своя труба. Это вам позволит избежать перепадов давления воды. Сметана. Вот еще одна коллекторная группа, но она поменьше. При желании ее можно чутка еще скомпоновать, сделать поменьше. Еще один водонагреватель проточный, электрический. Ну и точно такой же тут смысл. Самопробывные. Вот смотрите, можно обратить внимание, как давление скачет вообще просто в системе. 30-й этаж. И чтобы у вас такого не было, когда вы пользуетесь водой, чтобы у вас не было там, тут больше, то меньше напор идет, и остается вот такие вот штуки ставятся, которые выравнивают давление. Давайте посмотрим, чем будут заниматься наши ребята. По-любому везде ничего. Заходите. Ага. Что потерял? Проверил. Вчерашний день? 1,5 метровый. Здравствуйте. Здравствуйте. Как дела? Какие-то жалобы, предложения, пожелания? Пока нет. Ну, слава Богу. Дай Бог, дай Бог. Все хорошо? А я вам принес клей. Пати? Наверное, я заказал, но тоже, сейчас, да, наверное, есть. Ну так что, ребятки, смотрите. Косяк.
косяк, большой косяк, который вот мы будем переделывать, уже почти переделали. Вообще жопа-жопошная косяк. Объясню в 2 словах, постараюсь. Короче, смысл в чем? У нас идет короб, инсталляция и этот пискин душ, как он называется? Биде. Смысл в чем? Вот этот шов, он должен быть ровно по центру этих 2 санфаянсов. Он идет также по полу, переходит на эту стенку, и все счастливы и довольны. Вот это расстояние должно быть везде одинаково, 100 мм. 100 мм оно должно быть везде. Но косяк в чем? Все сделали по чертежу, все четко бьется 100 мм. Приклеили на эту сторону плитку, приклеили сюда плитку, это уже стало не 100 мм, а 80 мм. А вот здесь вот получается у нас должен быть угол 45 запилен. Соответственно, вот это 100 мм увеличивается еще на 20 мм. Получается 120. Там 80, тут 120. Короче, вообще ничего не растет. И самый прикол в том, что когда мы ее наращиваем, да, вот эту меняем, доводим до сотки, вот это расстояние мы берем, мы его должны сохранить вот здесь. Потому что инсталляции никуда мы подвигать не можем. Мы его сохраняем здесь, и это еще шире становится. То есть, короче, как дела, ребятки? Ну, что, сейчас разобрали вот эту стенку. Тут было усиление из бруска, потому что здесь будут висеть 4 двери. Так вот, 4 двери, то есть вот эта часть разделена на 2 ровные части, 4 дверки, они смотрятся классно. Но в итоге, короче, сейчас мы что делаем? Переделываем эту штуку. Усиление тут не надо будет уже под него. Оно будет, мебельщики сказали, все будет окей. В общем, делаем мы его просто меньше. Вот этот размер меняем. 75-й профиль. Скорее всего на полтинник. Если мы пройдем по полтиннику, то супер. Если нет, то будем вообще, наверное, с 27-го делать. Либо из каких-то, не знаю, профилей. Наподобие, может быть, даже профтрубы или какого-нибудь там, я не знаю. Короче, будем выдумывать, велосипед изобретать. Но, во всяком случае, поправим, сделаем. И будет все как в лучших домах Парижа и Лондона. Но здесь нарисовались откосы из плитки. Будем менять. Нарисовался в подоконник радиатор. Все тоже под 45. Вот здесь вот часть у нас это вся тоже под 45. Она уже запилена. Сейчас осталось только на торец нам ее приклеить. Доделать. Вот в целом и в общем весь выглядел. Есть такая же параллельность стен. Доводили полностью. Все выштукатуривали, заменяли окно. Здесь меняли стеклопакет. Все углы 90. А это будет детская. Самая красота вот здесь у нас находится под этим картоном. Но о ней мы вам расскажем чуть позже. Ну, здесь постиралочная и душик, душевой поддон. Все замазано в гидроизоляции. Как вы видите, кроме этой стенки, потому что на нее что? А на нее не хватило гидроизоляции. Ну, а этому городу по-прежнему нужен новый герой. Вакансия открыта. Я не справляюсь. Вот. Ну и самый интересный момент, что я хотел бы вам показать. У нас поставили вот это окно. Долго с ними там его подправляли, что-то делали. Вот. Мы скоро переходим здесь на отделку этого помещения. И нам нужно его закрыть, чтобы краска, грязь, пыль не попадала на него. А закрываем мы его вот таким вот препаратом Protectopil. Вкратце объясню. Вот там, и вы видите матовое стекло. Это начали покрывать, просто не допокрывали. Она образует пленку защитную. С таким вот образом напыляется компрессором, образуется вот такая вот защитная пленка, которую потом ты просто ракс и снимаешь. Вот она. Видите?
достаточно плотный, спасает от краски, пыли, грязи и всего остального. Редкий вид работника, который ни черта не делает, кроме того, как курит и сидит в телефоне. Давайте не спугнем, а подойдем к ней поближе. Ну а здесь что мы делаем? Здесь мы делаем вот такую красоту. Закрываем все аквапанелями, потому что видим гидроизоляцию, декоративную штукатурку, а должно быть все ровно и красиво, поэтому тут у нас тоже везде будет все в декоративной штукатурке, в единой. Может быть, это будет такой же караед, либо еще что-то другое, но во всяком случае все будет едино. Тут у нас кран такой выходит, называется морозостойкий кран. Идея какая? То есть тут будет терраса, тут будут грядки какие-то, клубника, елки, туда-сюда, их надо будет поливать постоянно. И для какой-то там пожарной безопасности, может быть, даже отчасти. Есть вот этот садовый кран. Идея этого крана в чем? Тут у него вентиль, который закрывает, тут у него пиписька, из которой поливает. Его можно на зиму не перекрывать. То есть идея какая? У него весь механизм здесь, а перекрывается он в тепле. То есть он размером 50 миллиметров, вот такой вот. И внутри в этом, то есть когда ты закрываешь, у него клапан закрывается здесь. И получается вся труба, она теплая. И не надо его на зиму консервировать, перекрывать, там, продувать. Все отлично. Можно просто закрыл, открыл. Зимой будет все отлично. Хорошая видно. О, красота какая нарисовали. Пальцем пошел. Супер странный душ, да? Там будет силикон. Миньона. Мы Владимир Миньона.